Пока рабочие готовят раствор для окладки, специалисты-монтажники заняты возведением третьего этажа. Для жителей Бердюрта это не просто строительство школы, а действительно яркое событие. Ведь появление образовательного учреждения здесь ждали давно. И вот, благодаря реализации нацпроекта образования, инициированного президентом страны Владимиром Путиным, мечта становится явью. Сейчас бетонные работы идут, третий этаж вот одного большого блока. Третий этаж опалубку ставят, армируют. Первый этаж кирпичная кладка. В подвале тоже кирпичная кладка идет. Водопровод, наружный водопровод проложили. Полностью все здание ниже нуля заизолировали, засыпали, укатали. Одна единственная школа на все село может принять только до 30 детей, и то начальных классов. Как они справлялись? Дети и в мороз, и в зной, и в дождь на пути к знаниям преодолевали километры к 4-й школе поселения Нестеровское. У кого из родителей есть машина, детей подвозили, остальные вынужденно пропускали занятия. Конечно, и для родителей, и для наших детей школа будет. Я надеюсь, эта проблема исчезнет со строительством новой средней общеобразовательной школы. У нас в селе есть специалисты, они ездят тоже в соседние села на работу, но со строительством новой школы, мне кажется, они перейдут сюда и будут работать у себя в родном селе и учить наших детей тоже. Мне кажется, есть специалисты в селе. Проблем с кадрами? С кадрами пока нет у нас, да. Возводит объект подрядная организация «Китстрой». Специалисты обещают, после завершения работ, а по графику это конец 2024 года, ситуация кардинально изменится. Для возведения объекта задействовано несколько единиц тяжелой спецтехники, строительного материала предостаточно. В будущем мы, в принципе, все параллельно делаем. Вот бетонные, они этаж заканчивают, следом идут каменщики заканчивают, идут электрики. После электрика там штукатурка. Здание состоит из 3 частей, то есть 2 просадочных шва. Это один корпус 35 метров. Вообще все здание 70 на 20 метров шириной. Вторая часть 25 на 20 и третья часть это спортзал. Строительство школы рассчитано на 250 учащихся. Этого с лихвой хватит, чтобы закрыть вопрос нехватки ученических мест. Заказчик – Министерство строительства Республики Ингушетия. Нами заключен контракт с ООО «Китстрой» к концу марта текущего года. Начало строительства здесь уже с апреля ведутся все работы. Срок окончания строительства по контракту у них декабрь следующего года, но мы уже сейчас видим опережающее выполнение работ. Для понимания, контрактная стоимость объекта 253 миллиона рублей, лимит текущего года 34 миллиона рублей. Они уже исчерпали, они работу выполнили, мы им средства оплатили, они непосредственно продолжают уже работу под лимит следующего года. И тут мы уже работаем с федеральным центром в плане переноса финансирования части лимита с 2024 года на 2023 год, чтобы работы шли такими же темпами. И так как у них уже, согласно графику, идет опережение в текущем году, мы ожидаем такой же темпы и в следующем году. И мы думаем, что к учебному году все работы будут завершены. Все объекты в Ингушетии должны строиться качественно, с соблюдением всех технических характеристик и государственных стандартов. Об этом всегда говорит глава республики Махмуд Али Калиматов. Руководитель субъекта, посещая строительные площадки, всегда акцентирует внимание на наличие собственных котельных и очистных сооружений. Здесь с этим также все в порядке. Местные старейшины выражают благодарность за его постоянное внимание к подрастающему поколению. آدمی اشکال یولگی الخیتش دواتش دوانه هنس یشاد ولش خانه مرد نسیت یا اشکال خوگی اجر اپریلی دایولی دوانه بالنم خودم دوانه دای خریر تاقن قنا اشکال خوگیل شون مخاری دوانه خالوجی قر حبر دو بیرش بیکرش قیوت ملواخش ول وقت ورد عمیق ور اشکال دنیا چه وجه دوانه دچوال یشواتش ورد دوانه دو غزده دوانه خاصیت الخل دوانه بالب После завершения строительства здесь будет все. Спортивные площадки, футбольное поле, отдельно оборудованное место и для игры в баскетбол с круговым освещением, озеленением и парковочными местами. Адам Мережков, Сулейман Костоев. Новости 24.